Друзі, ми продовжуємо наш ефір. І в нас в гостях уже є в нас в ефірі. вже є гості. Достатньо цікаві. Я їх хочу представити це Калініна Лариса Анатолівна, куратор театру, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри культурно-дозвілєвої діяльності Миколаївського факультету Київського національного університету культури і мистецтв, член з Європейської асоціації арт-терапії, режисер-драмотерапевт, керівник психологічного театру «Арт-клас». а також Калінін Валерій Ігорович, учасник театру. Ми вітаємо вас. Дякуємо за те, що завітали сьогодні Вітаємо і як ми вже анонсували нашим телеглядачам, сьогодні ми з вами поговоримо про театр ситуації та імпровізації на базі бібліотеки імені Кропивницького. Розкажіть нам, будь ласка, про цей театр, як взагалі виникла думка створити театр на базі бібліотеки. Ну, діло в тому, що у нас було очень много. Точек соприкосновения с библиотекой Крапивницкого. И сегодня очень приятно, что это учреждение становится не только просто библиотекой, а это культурный центр нашего города, где проводят очень много проектов. И у нас были работы, это был форум-театр. Участники форум-театра при библиотеке получили первое место, когда был этот форум-театр в университете у нас Сухомлинского. У нас был проект «Театр психологический», и у нас прилетела библиотека. Мы работали... В зале библиотеки показывали спектакль для участников различных семинаров, которые проводились в библиотеке. И Международный фонд Возрождения проводил конкурс грантов, и библиотека выиграла грант. И в рамках этого гранта у нас родился театр ситуации и импровизации. Мы дали объявление в социальных сетях, и пришли все, кто хотел. Вначале людей было очень много, их было 150 человек. И мне как режиссеру было очень тяжело работать, но я знала одну такую вещь, что пройдет какое-то время, и их останется 5. Вы знаете, я ошиблась, я очень приятно ошиблась, потому что их осталось 25. И вот этот состав, который не меняется, мало того, к нам в театр пришли юноши, Молодые мужчины, это тоже очень хорошо. Один нам... из участников сегодня. Да, у сегодня у нас один из участники К нам пришли. Да, С самого начала, да. К нам пришли очень зрелые люди, женщины, которые уже, ну, которым, скажем, за 50. Это тоже очень приятно. И в нашем театре есть еще и беженцы, переселенцы из Луганска. И мы очень тесно сотрудничаем с луганским сообществом, которые приходят, смотрят, но пока очень многие из беженцев не решились, но у нас несколько человек есть. Это очень интересный проект. Мы собираемся вторник и четверг в 16.00. Я там работаю не только как режиссер, я работаю еще как психолог, потому что очень многих людей, молодых и зрелых, есть определенные проблемы. Очень приятно, что когда у нас завершается занятие, я говорю, что вы хотите сказать, какие у вас ощущения, они говорят, вы знаете, нам мало два дня, в неделю. А вы знаете, нам так хорошо, а мы так отключились вообще от интернета, каких-то своих проблем. То есть библиотека становится вот тем островком, где людям очень-очень хорошо. Мало того, очень часто э, те читатели, которые работают в читальном зале, а репетируем мы прямо в читальном зале, mm. они становятся зрителями, вот первыми зрителями. А <правдач> участниками не доучаются? Мы, мы хотим им, <теперь> мы пропонуем, но вы знаете, какие-то определенные там... Э, Проблемы психологические, какая-то несмелость. Вот, ну, пока мне хватает моих участников. Но вот э, иногда я смотрю, если какая-то этюдная работа идет, смотрю, mm -hmm. они работают на зрителя. Это тоже очень хорошо, потому что они снимают блоки. Я не боюсь зрителя. Это тоже очень большая, знаете, такая победа человека над собой. Я хочу, я буду, я это делаю. А, а крим э, ваших э, глядачей, какие еще глядачи и где еще есть выстава? Выстава, она, знаете, она в периоде рождения. Дело в том, что это спектакль, он не очень простой, это спектакль документальный. Он будет называться «Один день из жизни. 13 февраля 2015 года». Методика документального театра – это методика эксперимента. И мы собираем события, которые произошли 13 февраля, вот, угу. года, в котором мы живем. А чему обрано было самое 13 -е? Вы знаете, как-то мы искали день, и они, у них было задание у моих актеров перенести события, которые произошли вот в любой день, который их заинтересовал. И одна девочка, София, да, она принесла сюжет, что мальчик у нас в Николаеве, юноша, обворовал магазин ювелирный. Он хотел подарить своей девушке на 14 февраля День влюбленных. Он хотел угу. подарить ей какое-то украшение. Но ему светит очень большой срок. Вот это реальное событие. И поганый человек, а даже угу. Да, романтично. Да, дуже романтично. И мы решили, что же так было... романтика доводит. Да, что было ну, перед этим днем, какие события. Вы знаете, события настолько Интересное, настолько разнообразная, но вся печаль в том, что события печальные. И все-таки вот сейчас я ищу в интернете, везде ребята ищут хорошее событие позитивное, на котором можно закончить спектакль, чтобы все равно у нас оставалась надежда, что все будет хорошо. Поэтому работа очень интересная. Ребята брали интервью. На основе этих интервью писались какие-то монологи в спектакль. Просто работаем мы командой. Работают и актеры, работают и работники библиотеки. Они подбирают нам материал газетный, Материал, материал в интернете. То есть работает очень хорошая команда. И хочется сказать э, библиотеке Кропивницкого большое спасибо, потому что сегодня, когда молодые люди получают возможность приходить и творчески самовыражаться, в наше нелегкое время, во время, когда все зависимы от интернета, люди приходят и у них есть отдушина. Мало того, это отдушина приводит к тому, что у нас рождается хороший творческий продукт, который будет показан на многих площадках нашего города в конце мая вот этого года. А, на, а, а, фестивале сильных пиданных масок не, не будет выбирать? Вычиски? Мы подумаем, мы співпрацюем с Артемом Александровичем, это мой студент, с днем рождения я его поздравляю, очень творческая личность. Мы хотим показать этот спектакль и на южных масках, и мы будем показывать этот спектакль еще на фестивале от Гипаниса до Борисфена. У нас в Николаеве mm -hmm. проходит такой фестиваль. Вот. То есть, есть вот. все-таки думки про как показать и донести глядачеве, так, цей материал, mm -hmm. який вы знаете, найдете, відпрацюєте и покажете. Да, мы хотим принять участие в фестивале, но я не ставлю такую задачу. Главное, что есть продукт, очень хорошо актерам, они расширили круг своего знакомства, у них появились новые связи, они общаются, они стали дружить, они встречают друг друга с радостью, с улыбкой. Вот это самое главное. И самое главное, что мы покажем наш спектакль совершенно бесплатно, люди смотрят, могут его посмотреть. Мало того, я очень хочу, чтобы по окончанию проекта нашего дальше работал театр на базе библиотеки, стационарной, и любой молодой человек или зрелый человек мог прийти и і працювати, mm -hmm. і творчо розвиватися. А я хочу звернутися до, до Валерія, Валерія як... як до учасника театру. Як ви прийшли до цього театру? І хочу коментар від саме учасника з цієї сторони. Ну, я сам бачив в інтернеті, чисто случайно, це об'явлення. Прийшов перший раз так, ну, чисто з інтересу. Прийшов, посмотрел. До цього театром десь займалися, театральну постановками? Ні, ніколи. Ну, я всегда боялся сцены ужасно, и камер всегда боялся, вообще публики любой. Ну, пришел, заинтересовался так, понравилось даже. Ну, вот что Лариса Анатольевна говорила про интернет, это как раз про меня. Ну, безвылазно сижу в интернете, а тут, а тут так два часа. Так можно Да, два часа сидишь, и вообще вот Немає жила навіть зайти в інтернет. Так, да, абсолютно. Вот. А як ви боролися з цією фобією? Я думаю, що трохи переб'ю, що це ще велика заслуга викладача, тому що іноді на нецікавих парах і лекціях студенти умудряються там, якось через телефон зайти, все ж таки в той інтернет і посидіти. А тут все ж таки породити такий інтерес це велика справа. Ну да, я... Я дополню Валеру, просто mm -hmm. на занятиях им некогда сидеть, им даже, не, им даже нет возможности ответить по телефону, если звонить Он в телефон. не может сидеть. Они не сидят, они работают, они взаимодействуют, у них очень много упражнений на взаимодействие, на актерское мастерство, на развитие речи, на поиск партнера. То есть особенно даже телефон там включать некогда. Ну это просто интересно, поэтому. Спасибо. Поэтому я в интернет даже не заглядываю. Ну, мне понравилась очень даже такая дружная команда. Разных, разные люди абсолютно ну все вместе работают так слаженно. Интересно. А, нет ли мысли о том, чтобы стать актером в дальнейшем? То есть здесь нет. как стартовая площадка, а потом нет, да? Не, ну, ну я не собирался, ну потом посмотрим, что будет. А, но ну, я смотрю, что огромный плюс, судя по словам, что боялись камер. Сейчас как бы в эфире все хорошо, камер не боитесь, да? Соответственно, зрители, я думаю, тоже это огромная сослуга и, думаю, огромный плюс для каждого вашего участника. Я пропоную нашим телеглядачам переглянуть mm -hmm. музычный клип, который ему также есть початківці, які которые нещодавно только вышли на велику сцену. Это клип Тины Кароль, которая разом со своими вихованцями дарует вам свою новую песню дивимось. Ось такий позитив подарувала нам Тіна Карель та її вихованці із шоу «Голос країни. Ми самі сиділи, підспівували. І пропонуємо продовжити розмову з нашими гостями, тим паче, що розмова видалася ви такою цікавою, насичною, тому що справа, яку ви робите, дійсно цікава, і нам аж самим хотілося б спробувати. Запитання, тобто це реально, якщо так. люди можна долучатися до вашого проєкту, скажімо так, будь-яку будь хвилину. Так? На прошлому занятті у нас з'явився новий юноша. Ага, да, какой-то был Андрей. Андрей mm -hmm. пришел и говорит, я вот узнал о своих, от своих друзей, что вот такой интересный проект, и вот он пришел, когда уже идут репетиции, mm -hmm. и мы его включили, он спокойно, спокойно начал работать. И на в роль себе? Пока нет у нас только роли рождаются по мере того, как рождается спектакль. Хочу mm -hmm. сказать, что рождение самой пьесы это в документальном театре, вот, например, для меня это очень мучительный момент. Это как будто ты вот носишь, как беременная женщина, ребенка, и что-то хочется, чтобы что-то получилось. Ты все время э, находишь новые какие-то моменты информационные, ты пытаешься их, опять же, в канву спектакля... И тут наискладнейшее, не знаешь, кого что и срок людей даже, кого это... Да, так, ну, сценарий. Никто не знает, да, Половина сценария уже написана, написана пьеса документальная, mm -hmm. половина еще в работе, потому что еще информационные моменты какие-то все новые и новые появляются. А еще такие задания, как я зрозумів, все ж таки была библиотека выиграна тендер для того, чтобы створить этот проект. Да. То есть проект. И как будь який тендер, как будь який проект, он имеет початок и имеет финал, то есть за своей хронологией, спонсорирование и так далее. А цей проект насколько разрахованный? Этот проект был рассчитан на 5 месяцев, заканчивается он в июне. Но э, настолько нам всем хорошо в этом проекте, что мы будем продолжать его. И при библиотеке мы так думаем, что мы оставим вторник и четверг. И после летних каникул, летнего перерыва мы опять эту работу возобновим. И будет театр, потому что э, вот в плане документального театра событий у нас происходит столько много. И каждое событие может быть достойно отыграно э, в... в, ну, в в любом спектакле, мало того, мы сейчас познакомились еще ближе с переселенцами из Луганщины, там там истории кричащие, истории людей, которые пережили, которые потеряли все, и вот здесь они начинают новую жизнь, и как им комфортно, либо некомфортно в нашем городе. Это тоже очень интересный материал для спектакля. Я, я понимаю, вы и режиссер, и сценарист, и с личной За вы всех, занимаетесь. Да. Чьи у вас помечники? Есть помощники у меня, это библиотека, это Наталья Шамрай, это руководство Татьяна Васильевна Твердая, руководство библиотеки. Очень много э, помогает людей, ведут сайт, э, сайт нашего проекта. То есть э, библиотеки, и вы знаете, вот я только прихожу с какой-то там Идеи. идеи да? И тут же они все помогают. Потому что иногда вот они э, имеют возможность там есть несколько минут они смотрят за нашей работой. И очень многие из работников библиотек это актеры нашего театра. Они пришли и принимают участие. А, да. Но в основном это mm. больше молодая часть mm -hmm. работников библиотек. Им, им очень интересно, и они пробуют для себя это. Мало того, очень многие в основном это девчонки, они говорят мне о том, что мы хотим внедрять вообще театр в работу библиотеки, особенно с маленькими читателями, с подростками, со студенчеством, потому что сегодня студенчество все меньше и меньше приходит в библиотеки. Ну, я хочу сказать, что наши Николаевские библиотеки, они такие многофункциональные становятся, потому что они пытаются охватить все и любыми любыми путями привлечь к себе студенчество, молодежь, потому что в основном мы знаем, что это люди зрелого возраста ходят в основном в библиотеку они просто ломают стереотипы этим всем и честно им за это огромное спасибо и хочу конечно сказать вам огромное спасибо за то что вы делаете такую огромную работу потому что помогаете людям раскрепощаться есть ли какие-то случаи из жизни ваших актеров когда им работа в театре помогла как-то в личной жизни возможно возможно чего-то добиться потому что ну, они становятся более смелыми и таких случаев в моей практике очень много. Мало того, были моменты даже, когда э, приходили семейные пары, занимались. У меня было очень много проектов, и вот были такие проблемы. Вот семейная пара, молодые, красивые, э, никак не мог родиться ребенок. И вот уже есть случаи, когда у двух пар есть дети. То есть человек уходит от этой проблемы, он, твор он начинает творить, он занимается творчеством, он работает над ролью, он отпускает проблему, и все оно решается самим собой. Потому что очень часто мы закрыты в своих проблемах. Хочу сказать о себе. Проект – это как бы не основная моя работа, потому что я работаю, преподаю в Университете uh -huh. культуры. И очень часто устаешь. И вот, ну, только бы доехать до библиотеки. И ты еле-еле приходишь, ты видишь глаза своих участников, и буквально через 15 Пункт минут передышки такой, да? Все. То есть ты забываешь о том, что там тебя была устала, что-то болело. Все. Ты полностью работаешь. И такой позитив, вот эта отдача, эта энергия – это очень, это очень дорого. Мы даже ради за участники вашего театра, у которых народились все такие дитки. І для всіх наших маленьких телеглядачів ми пропонуємо придивитися мультфільм ранковий вже традиційно. Так і дякуємо нашим гостям. Я нагадую, що в нас в гостях була Калініна Лариса Анатоліївна, куратор театру, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри культурно дозвілєвої діяльності Миколаївського факультету Київського національного університету культури і мистецтв. А також Калінін Валерій Ігорович, учасник театру. Дякуємо вам ще раз.